За статистикою, 15% населення землі мають артроз колінного суглобу. Якщо у вас не просто не згинається коліно, а й сам рух викликає біль, час запідозрити недугу і почати діяти. Як саме ми вам розкажемо сьогодні? Вітаю усіх! Це програма день. Будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю. Коліно один з найбільших і складно влаштованих суглобів людського тіла, який постійно несе велике навантаження і часто страждає від травм та захворювань. Крім поширених захворювань, існують маловідомі. правильно розпізнати, які може тільки кваліфікований фахівець. І такий фахівець сьогодні в нашій студії Валерій Павленко, головний лікар центру доктора Бубновського. Я вас вітаю. Здравствуйте, Олена. А, скажіть, будь ласка, сьогодні ми говоримо про коліна? Хто входить в групу ризику? А, в групу ризику входять люди, пріжжі всього, які Эксплуатирует свое колено в не очень хороших для него условиях. Что То есть это, это на уазе? люди детренированные, у которых слабые мышцы ног, с избыточным весом, которые имеют сосудистые проблемы в ногах. То есть это лимфатические чаще всего проблемы. То есть когда они, вот мы все видим у женщин такие ноги, вот становятся очень пухлые и дряблые, да. То есть вот это вот как раз лимфозастой и колено тогда очень плохо питается. Это, как ни странно, спортсмены, потому что они эксплуатируют свое колено а в ненадлежащих условиях. Это часто очень травматичные виды воздействия на колено. Это люди, которые имели переломы ног или травмы колена. Вот основные группы риска. А как відрізнити запаление або захворювання коленного суглобу от какого-то другого захворювання? Ну, конечный диагноз ставит, конечно, специалист. Но если колено красное, распухшее, горячее, оно болит, у него нарушена функция, то есть это признаки воспаления. Если же колено имеет боль, хруст, неспособность адекватно двигаться, то это больше заболевание дегенеративного характера, то есть это артроз. Якщо, от ви вже сказали, що коли людина з перенавантаженнями використовує свої колінні суглоби, вони починають хворіти, ну і травми, звичайно, правда, а якщо доповнити список причин, чому відбуваються запальні процеси? Діло в тому, що будь-який наш сустав це просто зачленіння костей, покрите хрящом, Да? Снаружи оболочка и внутри синальная жидкость, которая вот часто любят назвать смазкой, но я бы сказал это вообще среда обитания сустава, причем сам сустав даже для нашей иммунной системы он неизвестен. Там есть так называемый гематосиновиальный барьер, то есть угу. наш иммунитет сустав не видит и для него это чужеродная среда. Вот, кстати, почему часто Проколы, какие-то кровоизлияния или операции на суставе могут вызвать потом в дальнейшем артроз, потому что иммунная система начинает работать против сустава. Вот. И это сочленение держится на мышцах. То есть мышцы должны упруго в каждом движении амортизировать э, тот или иной сустав. Но в сила в том, что большинство людей сейчас э, очень мало двигаются. А мышцы, которые сустав окружает, они находятся в ну, не очень хорошем состоянии, мягко не говоря. в тонусе. Да, и получается, или сустав начинает эксплуатироваться, как сказать, на костях, да, то есть человек начинает ходить, то есть нагрузка вместо того, чтобы лечь на мышцу, сразу ложится на суставные поверхности. То есть получается гиперизнос. Или э, дисфункция мышц может вызвать, что один э, из участков сустава начинает резко перегружаться, а второй недо, недозагруженный. А вот хрящ, который покрывает эти суставные поверхности, он бессосудистый. И он питается вот на сжатие и растяжение. Сжатие и растяжение, как губка должен набирать вот эту синовиальную жидкость. И получается, что если один край перегружен, то есть постоянно сжат, а другой недозагружен, то есть постоянно растянут, то этот механизм питания совершенно не работает. И не надо там никакой смазки, он просто не будет питаться. Понимаете, как рот человеку зашить. Маємо один з прикладів, коли людина розповідає, як в неї з'явилася хвороба, як вона вирішила вийти з цієї ситуації. Будь ласка, давайте переглянемо разом. Проблема болю у суглобах. Немає віку та гендерної приналежності. Що таке нестримнений очі біль у колінах? Євгеній дізнався у своїй неповні 24 роки. Причиною цього стала травма внаслідок падіння із мотобайка. Після падіння роздробив надколінник. И порвал миниск. После этого надколенник скрепили проволокой, он срастался больше там, порядка года. После этого как бы, функциональность колена была сильно ограничена и были постоянные боли. Увидел рекламу центра Бубновского, в фейсбуке подписался, прочитал несколько интересных статей. Уже больше полгода занимаюсь, хожу регулярно, боли пропали. настроєння настрення граю в футбол, все хорошо у центрі доктора Бубновського розповідають, кожен другий пацієнт, що звернувся, жаліється на біль у спині, а кожен третій на біль у коліних суглобах. Причин такого дискомфорту може бути чимало. Найпоширеніші артрити, артрози. А на третьому місці у переліку наслідки травм. Якщо причина травма, розрив, перелом, то нужно спочатку примініти. Консервативные или оперативные методы лечения, да. И потом уже как реабилитационно кинезиотерапия. Мы активизируем мышцы, глубокие поверхностные мышцы, которые находятся рядом с суставом, активизируем с помощью этих мышц кровообращение, и таким образом улучшаем состояние в целом всего сустава. А, Пан Валерий, погодьтесь что пациенты. Часто потрапляють до лікаря тоді, коли біль вже стає ну, просто нестерпним. От е, людина, як ми бачили з сюжету, знайшла для себе такий вихід, е, звернулася до вас. А можна звертатися до вас е, в момент загострення? От бували випадки, коли до вас людей приносили буквально там, на носилках? Е, ну, тут розуміють. Понимаете... У нас э, вообще в психологии человека, вот терпеть нашего человека, он терпит, ждет. А наш суставчик поболел, прошел, поболел, прошел. Ни один человек в основном не понимает, что такое есть обострение. Обострение – это значит, э, организм сдался в борьбе с болезнью, и болезнь захватила новый участок, ну, в данном случае коленного сустава, угу. да? И вот каждое обострение – это вот значит, еще один участок сустава был, э, пошел в болезнь, да? То есть э, это неправильно назвать обострением, это декомпенсация, то есть организм уже не справляется. Поэтому э, когда человек имеет так называемое обострение, а правильно сказать декомпенсацию, э, это значит, э, сейчас идет борьба. Или вот еще этот участок уйдет обязательно в болезнь, или этот участок еще можно оставить... Э, э, да, вот такой кризис, да, то есть борьба идет за вот этот участок. Если э, правильно воздействовать методами физической реабилитации, то человек работает с минимальнейшей болью, вот всегда работает по краю боли. Э, мы всегда оказываем дополнительное крио-воздействие для того, чтобы снять отек, уменьшить болевую эфирентацию, чтобы э, мышцы могли… Э, хоть как-то прихватиться и сделать хоть какое-то движение, потому что обычно из-за боли движение вообще исчезает. Спазм там еще. Да. Угу. То есть организм пытается задержать. И самое главное, мы же не эксплуатируем сустав. Он всегда работает, благодаря э, медицинским тренажерам, он всегда работает на легком растяжении, и вот эти его поврежденные участочки, они не трутся. То есть сустав немножко растягивается, сверху мы холодовой компресс дозированно прикладываем, там есть специальные криогели, и очень щадяще по краю, по краю, по краю кровообращение, отток, убрать отек, мы начинаем вот так вот потихоньку работать, все под контролем специалистов из реабилитации, все по назначению врача. И человек может вот этот участок удержать в здоровье и начать сражаться уже за предыдущие потерянные. Тобто на моє запитання, ви відповідаєте так, в стані загострення або буде компенсація, як ви сказали, можна звертатися і починати працювати. Так, ну це путь для більш смілих людей, тому що завжди, ну, знаєте. Ну, дивіться, дуже розповсюджена в житті ситуація, як то кажуть, народі спину скрутило, коли людина не може, наприклад, розігнутися. Ну буває таке, так? Взагалі спина несе дуже велике навантаження. І от з такими хворими, коли вони бояться, щоб навіть до них торкнулися в стані такого болю. Да, у человека возникает ужас. Вот не просто страх, а ужас. Потому что чем ближе к центральной нервной системе происходят процессы, тем мощнее идет вот эта волна стресса, потому что очень мощные рецепторы задействованы, тем сильнее вот этот ужас. И человек, он практически такой, знаете, без сознания. Вас вот болит. ничего, кроме страдания, он транслировать не может. И получается, что человек ничего не понимает. У него в организм с ужасом. Мы же не будем ребенку, который бьется в истерике, сейчас что-то учить его. Да надо сначала успокоить. Вот и так такому человеку надо снять боль. Снять боль мы можем так медикаментозно, блокадами. Мы умеем снимать боль методами физической реабилитации. То есть по тому же самому принципу мы растягиваем, снимаем спазм, убираем отек, воспаление, снимаем боль. Человек приходит в себя у него открываются глаза, появляется сознание, и мы начинаем разбираться, что являлось причиной, как человек может вернуть себе здоровье, сколько ему надо потратить времени на свое восстановление, и надо ли ему это, или пусть ждет следующего прострела. Це вже каже, конструктивно. Повернемося до колін, так, наша сьогоднішня тема. Оскільки ми ходимо всі на двох кінцівках, так, то в нас дійсно навантаження на коліна велике, і біль в коліні він має тенденцію до посилення. Як ви враховуєте цей фактор, коли ви назначаєте ну, комплекс справ, так правильно буде ну, сказати? Ну, тут треба розуміти, ось вот такий процес. що организм имеет участки уже разрушенного хряща или участки преобразованной кости, которая там разрослась, деформировалась. Очень трудно изменить. Ни медикаментами, ни методами физреабилитации это сильно не меняется. Да, там гиалиновый хрящ заменится волокнистым, там хрящ немножко поднимается. Надо остановить процесс. Для этого надо сустав снять с костей и поставить опять на мышцы. То есть создать опору, чтобы сустав смог питать участки уцелевшего хряща, чтобы уменьшить нагрузку. Потому что вот, э, банальные э, случаи приблизительно такой. Доктор, я знаю, что я полная, мне надо похудеть. А насколько мне надо похудеть, чтобы я смогла вот на этих коленях ходить без боли? И вот начинаю считать. Разгибатель бедра у вас делает 10 килограмм, сгибатель бедра у вас 5 килограмм. То есть на две ноги это 30 килограмм, весите вы 90. Чтобы вот не восстанавливая мышцы, а просто методом похудения, значит надо скинуть сколько? 60 килограмм. Реально? Нет, нереально. То есть э, в данном случае всегда надо идти, <coughs> избавляясь от пассивной, вот жировой ткани, от отеков, лимфы, вот всего. Восстанавливая активную часть нашего организма, можно выздороветь, снять боль, восстановить подвижность сустава и в конце концов научиться как ухаживать за ним по жизни, потому что если сустав спровоцирован, уже все. Вот я, до речи, хочу запытать. тобто, Реабілітація відбувається за такою схемою: розслабили, зняли біль, заспокоїли, як ви сказали. А потім, якби зміцнили систему для того, щоб вона тримала ну, там, суглоб чи якусь іншу хвору ділянку, з якої людина прийшла. Після того як людина пройшла у вас цей курс, вона вдома в змозі продовжувати підтримувати, щоб м'язи були в тонусі, щоб не боліло? Да, у профессора Бубновского есть замечательная книга, называется Болят колени, что делать. И там представлено 12 незаменимых так называемых упражнений для коленного сустава, которые человек может, должен и обязан по жизни делать ежедневно. Почему? Потому что за суставом спровоцированным надо ухаживать. Это делается с резиновыми амортизаторами, то есть простые спортивные принадлежности, которые опять же растягивают суставчик и позволяют нам снять с него нагрузку и включить активные мышцы, потому что мышцам придется поддерживать... В идеальном состоянии, потому что они должны взять на себя нагрузку. Потому что, да, кости хрящ уже спровоцированы, и у них уже не хватает сил скомпенсироваться. Скажите, пожалуйста, когда людина до вас приходит, вы намаляете маты при себе снимки, какие-то анализы, то есть с чем до вас можно приходить? Ну, как к любому врачу, то есть все, что у человека есть на руках, чем больше информации, тем больше врач сможет оценить. А врач уже принимает решение. Здесь надо обследоваться, здесь надо сделать снимки, здесь надо дать анализы. Ну, это в обычном порядке, как происходит в любой больнице. Дякую вам, пане Валерій, за розмову. А Валерій Павленко, головний лікар центру доктора Бубновського, був сьогодні нашим гостем. Звичайно, вирішувати, як саме лікувати коліно, має фахівець. Але якщо сумлінно дотримуватися його рекомендацій, то результат не змусить себе чекати. Принаймні, шанси більші. Дякую, що дивилися. Сподіваюся, що наша програма зробила ваш день більш результативним. Дбайте про себе до зустрічі.